Любовь, предательство и свадьба, которая все изменила. В небольшой уютной деревне Диляру знали все. Здесь каждый дом дышал знакомыми запахами: свежей лепешки, теплого молока, пыли, поднятой ветром с проселочных дорог. Люди жили просто, но внимательно друг к другу, и потому судьбы переплетались тесно, словно корни старых деревьев у спасительного колодца. Скромная, порядочная, с добрым сердцем, Диляра была гордостью родителей. Ее тихая улыбка и внимательный взгляд располагали к себе, а вежливость казалась врожденной. Но за этой мягкостью скрывался характер, закаленный не по годам, упрямый, стойкий, словно стальной прут, спрятанный под тонкой тканью. Пока другие девчонки мечтали о нарядных платьях, украшениях и пышных свадьбах, Диляра по ночам зачитывалась книгами. Когда дом засыпал и только старые часы на стене мерно отсчитывали время, она зажигала слабый свет лампы и погружалась в другой мир. Страницы шелестели, словно открывая перед ней двери в жизнь, о которой в деревне никто не говорил вслух. Ее единственной и самой заветной мечтой было поступление в университет. Она видела себя врачом в белом халате, спасающей людей, или учителем с книгой в руках, открывающей детям мир. Диляра хотела приносить пользу, хотела быть нужной, хотела увидеть жизнь за пределами родных полей, где горизонт казался слишком близким. В ее сердце жила уверенность. Диплом – это ее путевка в жизнь, где она сама будет решать свою судьбу, где ее голос будет иметь значение. Но как только прозвенел последний школьный звонок, тишина в их доме закончилась. Словно по негласному сигналу к отцу Диляры, уважаемому и строгому человеку, один за другим стали приходить сваты. Мужчины в чистых чапанах, с серьезными лицами, приносили сладости, говорили правильные слова, обсуждали будущее так, будто самой Диляры в этой комнате не существовало. Отец и старший брат были непреклонны. «Посмотри, какая невеста выросла», — говорили соседи, покачивая головами. «Пора в чужой дом отдавать, пока молодая да красивая. Твой университет — это кухня и воспитание детей». Эти слова, произнесенные как истина, давили на нее сильнее, чем крик. Но Диляра, всегда покорная и тихая, на этот раз не опустила глаза. В груди у нее будто что-то вспыхнуло, горячее, отчаянное, не дающее молчать. «Я хочу учиться!» Голос ее дрогнул, но не сломался. «Я хочу стать человеком, а не просто тенью мужа!» В комнате повисла тишина. Даже воздух, казалось, стал тяжелее. Мать, стоявшая у стены, сжала край платка в руках. Видя слезы дочери, ее дрожащие губы и ту внутреннюю борьбу, которую никто, кроме нее, не замечал. Она втайне от мужа поддержала ее. Именно мама уговорила отца дать дочери один шанс, буквально один. Как будто судьба могла уместиться в одно единственное разрешение. Так Диляра оказалась в столице. Большой город встретил ее шумом, светом, запахами асфальта и свободы. Все здесь казалось огромным: улицы, дома, возможности. Сердце билось быстрее, словно она наконец вырвалась из тесной клетки. Она поступила в университет вместе со своей соседкой Зариной. Они не были подругами с детства, но их не связывали общие секреты или глубокая близость. Но в большом городе одиночество подталкивает людей друг к другу. Они делили одну комнату, один стол, один чайник и постепенно мечты. Иногда по вечерам они лежали, глядя в потолок, и тихо рассказывали друг другу, какой будет их жизнь. Город кружил голову. На втором курсе в жизнь Диляры вошел Алишер.
Он появился как яркая вспышка, уверенный, ухоженный, с легкой улыбкой человека, привыкшего получать желаемое. Он был старше, учился на 4 курсе, и за его спиной чувствовалась сила не только характера, но и денег, связей, возможностей. С ним рядом Диляра чувствовала себя иначе, словно мир вдруг стал мягче, добрее. Алишер окружил ее заботой, о которой она даже не позволяла себе мечтать. Он слушал ее, смотрел на нее так, будто она была единственной. Он говорил красиво, даже слишком красиво, чтобы сомневаться. Он обещал ей золотые горы. Клялся, что после диплома отправит самых почетных сватов в ее деревню, что их свадьба будет такой, что о ней будет говорить годами, что он гордится ею, что она его выбор. И Диляра поверила, как и все девушки, которые любят ушами, и поверила еще всем сердцем. Она летала, не чувствуя земли под ногами. Мир наполнился красками, прогулки по паркам, где листья шептали о любви, тихие разговоры в уютных кафе, случайные прикосновения, от которых по коже бежали мурашки. При этом она не замечала взглядов со стороны, не замечала, как иногда на них смотрят слишком внимательно, не замечала, как рядом кто-то молча наблюдает. А в это время в деревню уже долетали слухи. «Вашу-то Диляру в городе с парнем видели? Под ручку ходят». Для семьи это стало ударом. Честь – хрупкая вещь в маленьком мире. Ее можно разрушить одним словом. Отец и брат рвали и метали, их гнев был тяжелым, как гроза перед бурей. Но самое страшное было впереди. Сказочное счастье оборвалось внезапно, без предупреждения и без объяснений. Алишер исчез. Не просто ушел, он вычеркнул ее, заблокировал везде, его номер стал пустотой. Социальные сети глухими стенами. Его голос, его слова – все исчезло, словно этого никогда не было. Диляра сначала не поверила, потом начала искать, потом ждать. И лишь потом пришло осознание. Она ночами плакала, уткнувшись в подушку, чтобы никто не слышал, но слезы все равно находили выход. Она делилась всем с Зариной, каждой деталью, каждым воспоминанием, каждой болью. «Как он мог? Он же обещал!» – шептала она, задыхаясь от слез. Зарина сидела рядом, гладила ее по волосам, кивала, но в глубине ее глаз иногда вспыхивал холодный, едва заметный огонек, который Диляра тогда не умела распознавать. Разбитая, опустошенная, словно из нее вынули душу, Диляра уехала на каникулы домой, и почти сразу деревня загудела новой новостью. Зарину выдают замуж, жених из столицы, богатый. Эта новость ударила Диляру странным эхом внутри. Она пришла к Зарине, силы на улыбку едва хватало. «Почему ты молчала? За кого ты выходишь?» Зарина улыбалась, мягко, уклончиво. «Это секрет, ты все увидишь». В ее голосе было что-то чужое. День свадьбы наступил быстро, слишком быстро. Вся деревня собралась, смех, музыка, яркие платки, запахи угощений, праздник кипел. Но внутри Диляры нарастало тревожное чувство. Когда подъехал кортеж дорогих машин, сердце у нее сжалось. Дверь открылась, и из машины вышел он, Алишер. Мир остановился. Звуки исчезли. Воздух стал пустым. Это был он, тот, кто обещал, кто клялся, кто исчез. Он шел прямо на нее. Диляра стояла, не в силах пошевелиться. Слезы текли сами, обжигая лицо. Она почти упала, но он прошел мимо, как мимо пустого места, как будто никогда ее не знал. Через некоторое время он вышел из дома, держа за руку сияющую Зарину. И тогда все стало ясно. Каждая слеза, каждый разговор, каждая ночь – все это было известно. Предательство оказалось не внезапным.
Оно росло рядом с ней все это время. Праздник гремел, смех резал слух, а внутри Диляры что-то тихо умерло. Она убежала, закрылась в комнате, опустилась на пол. Слушала музыку с улицы и смех Зарины. И вдруг поняла, это не просто боль, это конец прежней себя. Когда она подняла глаза, перед ней стояла мать. «Мама, скажи отцу, пусть зовет сватов, я согласна». Она больше не плакала. В ее голосе появилась тишина, тяжелая, взрослая, окончательная. Диляра выбрала другой путь. Она вышла замуж за человека, которого выбрал отец. И вопреки страхам он оказался достойным, спокойным, надежным, уважающим. Он не обещал золотые горы, он просто был рядом, поддерживал ее, верил в нее. Диляра закончила университет. Они вместе строили жизнь, без громких слов, но с настоящей опорой. Зарина и Алишер остались в том же большом городе. Иногда судьба сталкивала их. Зарина пыталась подойти, заговорить, оправдаться, но Диляра не смотрела. Она не мстила, не кричала, она просто стерла ее из своей жизни. Иногда самое сильное наказание – это полное равнодушие. Прошло время. В 2021 году Алишер подал на развод. Зарина вернулась в деревню, в ту самую, где когда-то началась эта история. А Диляра, она живет далеко, в другой стране, в другом мире, у нее семья, 2 детей, и в ее глазах больше нет той наивной боли. Там есть спокойствие и сила духа, и тихое понимание. Предательства не прощают, его перерастают.